this shloka in detail, in details. Gurudev publication one scripture, Chatushloki. No? You know this? No, I never read, never saw. Maybe in Hindi. Huh? In Hindi. Hindi. I don't know English. Not, I don't know. English, no? I don't know. I'm not sure it's in English. I never saw in English. If this, they are very details Gurudev explain this with Vishwanath Gurudev commentary. Есть книга на хинди нашего Гурудева, она называется Чатуршлоки Бхагаватам, где он дает очень подробные комментарии, то есть очень подробно разбирает эти четыре шлоки, основываясь на комментарии Шрилы Вишнуа Чакраварти Такура. Their meaning is the Gyanamme Paramo Gyanam Yad Vijnana Samanita. The Lord He gave to not only Gyan, Vigyan. Vigyan with realization. You know, with realization, Gyan, you know, He gave to Brahma. В этой шлоке говорится, что Он дал Брахме не только знание, теоретическое понимание, но Он дал ему знание с опытом, с переживанием, то есть, что он понял, чтобы он точно понимал, о чем это. Гьяном ме парам яд вигьян саптаха саха рахасянча. Вишванатха Гурудев telling what is the rahasya, rahasya with this bhakti. He gave with this bhakti. Only through this bhakti somebody understand this Lord. So he gave this realization with bhakti he gave. Слово рахасья указывает на бхакти. Это означает, что он получил не только знание и вигьяну, то есть осознанное знание, но и также он получил, обрел бхакти, с помощью которого можно понять Господа. And it is tada gancha. There is Vishwanath Chakra Thakur tada gancha meaning when only so when only Krishna gyan, you know, with only Krishna gyan, only the gyan, but with Srimati Radharani, then the gyan is the complete gyan. With Radharani, without Radharani, Krishna gyan is not complete. This is mean what knowledge about God without Srimati Radhika is not complete. No, последняя часть татанга, как татанга вообще? What is the words? This is a commentary. With Radharani, gyan is completely. Татанга meaning татанга, meaning it expansion. Who is Srimati Radharani? Вот это слово татангам означает с экспансиями, то есть он, здесь подразумевается Шримати Радхарани, то есть знание о Кришне без знания Шримати Радхики не является полным. And tandangacha Vishwanatha tadangacha Radharani expansion of with this all gopis Lalita Vishakha Champakalata Tunga Vidya and tadangacha is Rupa Manjari Virati Manjari. This is cha means tadanga. Cha means e and. То есть и поскольку там говорится тат ангам ша, это ча означает и, подразумевает не только Шримати Радхику, но и ее экспансии, такие как Лалита, Вишака, Чандравали, Рупа Манджари, Рати Манджари. Она является экспансией Шримати Радхики. And they are given, they are Кришнадас Кавираджа Госвами explain. When tamal tree he then look like very beautiful. But if there's some creeper, then the more beautiful. And when there are some leaves, then more beautiful. And when there are some flower and manjari, then more beautiful. Like this here, Vishwanath Chakra Thakura, only Krishna Gyan, only Gyan. But with Radharani, with more knowledge. When Sakhi, then more knowledge. And with Rupa Manjari, Rati Manjari, then more beautiful. So he gave Parama Guha Gyan, meaning he is a very, very secret Gyan. Then is the secret gyan when it all with all this everything together. Шрила Кришнадас Кавирадж Госвами приводит такое красивое сравнение. Он говорит, что дерево тамал красиво, но если это дерево тамал обвивает лиана, то оно становится еще красивее. А если на этой лиане цветут цветы, а на дереве тамал листья, то этот образ вообще очень пленительный. Так вот, этот образ, который приводит Кришнадас Кавирадж Госвами, относится к этой теме, где тамал – это Кришна, лиан – это Шримати Радхика, листья на дереве – это сакхи, а
манджари, цветы на лиане, это манджари Шримати Радхике. Манджари, это манджари. Flowers, flowers on lata is манджари. Манджари. So they are telling Gyanam me paramo guhyam. Then this Gyanam is the paramo guhyam. The very secret Gyanam. Только в этом случае это знание является парама гухьям, то есть высшим тайным сокровенным знанием. Когда во всей полноте. Сахара тогда гриха. So Lord is telling Grihanam Godita Maya. Then Lord telling I can give this all knowledge to you. You can tell this Brahma. Господь говорит, я даю тебе все это знание. Yeah, and they are Vishwanath Chakravarti commentary, I think they are Gurudev gave very nicely commentary with Vishwanath Chakravarti Guru. So this Chatushlokin, this scripture Chatushlok, very big Grantha Gurudev, very nice Grantha Gurudev publication in Hindi. How many pages? 100? You like this? На хинди это очень подробное описание, такой где-то объем, 4 шлоки, что Гурудев объясняет. До 4 шлок такой объем предостаточный, чтобы подробно объяснить. Maharaj, I heard other explanation of his words, where Gyan means knowledge about Krishna, Vigyan means knowledge about Bhakti, Guhya means Jiva, and Antanangamsha means knowledge about material nature. Yeah, so they are Gurudev, they have come so many meanings. Oh, other meaning. Yeah, okay. Tell what tell. Я сказал, что Maharaj, я слышал другое объяснение этой шлоки, где Гьяна, слово обозначает знание о Кришне, Вигьяна – знание о бхакти, о баджане Кришне, служении Кришне. Гухья означает дживу, а татангамша означает материальное, знание материальной природы. Он сказал, да, там много значений этой шлоки. Он привел значение, которое дал Вишванат Чакраварти Такур. Объяснение, которое дал. Что знание о дживе сокровенное знание дживы. Не просто дживы, а не сокровенное знание дживы. Что это сокровенная часть. Это то, что сокрыто от самой дживы и от других. Еще вопросы? Еще не вопросы, а ответы давайте нам на 5 вопросов. На потенциальные вопросы. He is asking. Вчера кто-то подходил, кроме Пурнамаси, кто-то еще подходил, говорил, у меня вопросы. Да, это Даудаял. Он уже поговорил с Вимал Прасадом и все понял. Все понял, да? Да. Хорошо. Part of questions, Maharaj. Part of questions was answered by Vimal Prasad yesterday. Part of questions was answered by Vimal Prasad yesterday evening. But Maharaj, you promised to give answers on 6 questions. You're not finished yet. 6 questions is the whole Bhagavad, you know. Vrajasutta is still waiting. Huh? Vrajasutta is still waiting. When you give answers on these 6 questions? Yeah, there are 2 questions, but this another all question, the Krishna's pastime, the whole Srimad Bhagavad. 10 can. Там такой вопрос есть. Славных играх Кришны, это вся 10-я песня Шримад Бхагавата. Yeah. And they are Ram's pastime, Bhamandeva pastime, Matsya Kurma, they are very big. А до этого 4-й вопрос, о 24-х экспансиях, а это игры Рамы, игры Ваманы, и это столько Харикатхи, и столько там всяких под всяких тонкостей всяких. Не, ну дальше. Прочитай. Это я. 6-й вопрос тут опять. Да, нет, да, she is asking, where is dharma in Kali Yuga? Six question. Yeah, so this Kali Yuga, dharma present in Srimad Bhagavat. When Krishna, they tell Krishna, Sudham upagate, dharma jnana divisaha, kalo nashta drishamesa, purana arka dhunavita. This slog is explaining, Krishna Sudham upagate. When Krishna, he left this metal, Sudham upagate, dharma jnana divisaha. This dharma with this jnana, no? So everything is dharma jnana divisaha kalo nashta drishamesa. Kali Yuga, this people mind is the very, very bad mind, no? Then Krishna, he take the form of this jiva, Srimad Bhagavata. So Krishna took form with jiva? What? You told Krishna took form with jiva? No, took form with Srimad Bhagavata.
когда Кришна ушел с обители, Свадхама Упагате, да, Свадхама означает свою дхаму, с обители упа вверх, Упагате ушел, вот, то с другой стороны, в Кали-югу он остался в форме Шримад-Бхагаватам, то есть дхарма приняла прибежище в Шримад-Бхагаватам. So, they are telling Shrimad Bhagavata is the 12th canto, this Bhagavata. В Шримад-Бхагаватам 12 песней. Their first and second, their two canto is the Krishna's lotus feet. Первая и вторая песня – это лотосные стопы Кришны. And they are third and fourth, this is the thigh. То есть третья и четвертая песня соответствует этой части тела. And this fifth is the Krishna's navel. Пятая песня соответствует пупку Кришны. And six, seven, the two are. Шестая, седьмая – это руки Кришны. And this is the eight, six, seven, eight is the Krishna's chest. Восьмая песня – грудь Кришны. And nine is the Krishna's neck. Девятая песня – горло Кришны. And ten is the Krishna's face. Десятая песня – лицо Кришны. And 11 is the Krishna's forehead. Одиннадцатая песня – его лоб. And 12 is the Krishna's head. Oh, crown. 12 is the Krishna's head. Head. А 19-я песня – его макушка, его головы. Yeah. And telling there is the 10 canto is the Krishna's face. And there is Krishna's smile is the, you know, Krishna's smile is the Ras Panchadhyaya. А улыбка на лице Кришны – это 5 главных глав 10-й песни Шримад-Бхагаватам. Раса Панчадьяя называется. Yeah. So they tell you the Шримад-Бхагавата is not Bhagavad. Tell this, this is the himself Krishna. He take the form of Shrimad Bhagavatam. Таким образом, Кришна принял облик Шримад Бхагаватам. Yeah. So, what? Раса Панчатьяя, 5 главных глав 10-й песни Шримад Бхагаватам. Как раса Панчатьяя? Yeah, so, then, you know, when the Kali Yuga, this Harinam Sankirtan is very, very easy process attend to learn, you know, when he telling, then he telling, this is the one God, but he have three form, you know, one God is three form, well, telling the Badanti, Tattva, Vidas, Tattvam, Jaj, Jnanam, Madvayam, Brahmeti, Paramatmeti, Bhagavan, what is the meaning? Is this answer on some questions? Yeah, this is the, you know, this is after this thing. Now, tell me slowly, uh-huh. Tell me everything now. После того, как все это было объяснено, who is telling this? Сута Госвами говорит о том, что один и тот же Господь, одна и та же абсолютная истина, предстает в трех эпостасях. Вот. Это, как об этом говорится в Ясакут, в одной шлоке, Шримад Бхагаватам, первой песни, Ваданти таттва видас таджьянам адвоям брамети парамети бхагаван ити шабьяте. Одна и та же абсолютная истина предстает в трех ипостасях, как браман, то есть сияние Господа, как параматма, сверхдуша и свидетель действий всех живых существ, тот, кто регулирует все в этом материальном мире и обеспечивает его адекватность, то есть причинно-следственные связи. Вот. И как Бхагаван, то есть как личность, верховная личность. Вот. Одна и та же абсолютная истина. Для разных людей, с разными способностями восприятия абсолютной истины, с разным качеством веры и преданности абсолютной истины, он предстает по-разному. Кажется, что это три разных явления, но на самом деле это одна и та же абсолютная истина. И когда Шри Ведавьяс произнес этот стих, Ганеш, который пообещал, что будет записывать лишь те стихи, которые понял, он глубоко задумался, потому что не мог логически увязать, как одно становится тремя, как три могут быть одним. Вот. И пока он думал, Шри Ведавьяс сходил, омылся, выполнил все свои утренние обязанности. Yeah. So now, coming question, one is the Brahma, one is the Paramatma, one is the Bhagavan. Now coming question, they are everything the same, not some different. Jnani, they are worshipped like this Brahma, Yogi, he worshipped Paramatma,
and devotee he worship to Krishna, Lord. Now coming question there, everything same now, there some different now. То есть возникает вопрос, поскольку гьяни поклоняются браману, то есть мудрецы, они поклоняются безличному сиянию абсолютной истины, йоги, идущие по пути аштанга-йоги, они поклоняются параматме, свидетелю в сердце каждого, сакши его зовут. А бхакты поклоняются Бхагавану. Возникает вопрос, это три разных проявления или это нечто целое? No, they are same, not different, no? Yes, yes, yes. Yeah. Now they give one nice example. No, through an example they try explain this thing. You know, our India, maybe when coming some mango, you know, the mango fruit, once upon a time one king, he sent one servant, oh, I heard market come very, our India mango is the topmost fruit, of the, yeah, among, yes, the fruit, is the very sweet, you know, their mango is very nice, juicy, juicy, sweet, telling, okay, I heard market come the mango, can you go and look, and the servant when he got, then he saw, oh, there is very nice mango, and coloring the yellow color, very nice mango. And he saw and returned, well, yes, Maharaj, I saw very beautiful yellow color this mango. Then he sent to another sevak, well, can you go and saw? Well, when he goes, very nice mango. And then first person only saw and returned. Second person, when he go, he saw also and he touched. They are ripe and unripe, mm-hmm. Good, they're ripe. And he also takes smell also, you know, mm-hmm. Very fragrant. Then return, good Maharaj, very sweet mango, fragrant and ripe also. Then the king sent another person. Well, can you go? Then when third person go, he also take darshan. Very nice mango and touch, very ripe, smell very fragrant. Telling, can you get me 5 kilo mango? You know, 5 kilo mango, he bring 5 kilo mango, nicely wash. And he cut and offering to Radha Krishna, gave close leaf, offering. And when he eat, so tasty. When Raja king asking her is some mango, the Maharaj, very sweet, fragrant and very sweet mango. Telling now 3 persons they are attending mango. But not everybody is same. They are different. Now give this example. Okay. I know 3 more examples about same. Maharaj привел один пример, классический пример того, как... Tell, try, understand very nicely this thing. Why? Our India, somebody, here also somebody, oh, this is the Brahma. Somebody can have Paramatma, you know, meditation, Bhagavatam. And somebody worship Krishna, but what the different thing? Tell, understand very nicely to this thing. Очень важно понять этот пример, который Махарадж объяснял, чтобы знать, как представлять данную тему другим, потому что в Индии очень много заблуждений по этому поводу. Потому что есть те, кто упертые поклонники сияния, так скажем, Брахмаджьоти, то есть Брахмана. Есть те, кто поклоняются Параматме и считают, что это отлично от чего-то или другого. Это не Кришна, это не Брахмаджьоти. Вот. Есть те, кто поклоняется Бхагавану. Очень важно увидеть, что это одно целое явление, которое разные преданные, разные люди с разными способностями воспринимают таким образом по-разному. Итак, пример такой. Царь посылает слугу на рынок купить манго. Сначала, точнее, проверить манго. Вот. Первый слуга приходит на рынок, смотрит, какой манго продают. Видит, манго желтая, красивая, на вид очень хорошая. Он приходит и царю говорит, на рынке есть манго, и очень хорошее, на внешне такое желтое, спелое, по всей видимости. Царь тогда посылает второго слугу. Второй слуга приходит на рынок, он смотрит, да, действительно, манго желтое, то есть спелое, но он этим не удовлетворяется, он его берет в руки, трогает, о, нежное, но созрело, действительно, там оно мягкое, вот. Он понюхал, о, оно приятно пахнет. Положил, пошел царю, сказал, да, действительно, там очень хорошая манго, очень нежная, очень спелая, ароматная. Царь послал третьего слугу. Третий слуга тоже увидел, что манго желтая, то есть, значит, спелая. Взял в руки подруга, о, оно нежное, созрело, и оно ароматно пахнет. Но он этим не натворился, он сказал, пожалуйста, 5 килограмм взвесьте. Он взял свои 5 килограмм, пришел домой, в свой покой, помыл, порезал, положил на тарелочки чистенькие, положил листья туси, предложил Радхакришне. Потом попробовал, сказал,
такое манго. И потом сказал царю о том, какое манго. Вот смотрите, манго одно и то же. Но в зависимости от того, насколько сильно желание понять, что это за манго, тот настолько манго и постигает. Для одного манго был просто желтый цвет. Для другого желтый цвет плюс аромат, плюс он еще потрогал его. Какое оно? Форма. Какая она? Нежная. Вот. А кто-то еще попробовал на вкус, кроме всего этого еще. Вот точно так же Бхагаван, точнее абсолютно истина. Кто-то удовлетворяется лишь сиянием абсолютной истины, в котором обретается освобождение от всех страданий. Кто-то идет дальше и видит за этим сиянием форму, которая присутствует в сердце каждого, которая является сакши, то есть свидетелем, который регулирует все, что происходит в материальном мире. Но кто-то еще идет дальше, и он узнает, что это за, он глубоко постигает, что это за личность, какие его собственные желания. Махараджи, maybe some other examples. Many examples about mountain, about train, about sun. Sun. Yeah, so many. I can give example with train. Indian train. Indian train. Okay. And there's what last you are telling me. What is the? I told how one phenomena, different persons look in different way. It means. Three servants came to look manga, but depend on their desire to how deeply they want to check what is the manga. One just look, other is touched, and the last he tasted. Yeah. And by this reason, their knowledge about manga different because of desire to serve more. So past person, who is the past person? The past person is the jnani, who is the look to God. Yeah. Oh, how? Oh, only he's the, like the one Brahma, one Jyoti, like the, example, sun, like the sun, you know, give example, Chaitra Charitamrita, give sun, like this sun, you know, like effulgence, you know, but this is the net form of a sun, you know? Some have, this is the, they have nine horses, they have, and himself, sun, himself, they are, and his wife, and children, they are, everything there, you know, but who is the, so, but when you start far away, oh, this is the only one is Jyoti only, you know, mm-hmm. Jyoti. So who is the first person, this is the Jnani, only he start to learn, but how, like the effulgence. Second person is the Yogi, you know. So Yogi, you know, he touched also, take a smell also, take this fragrance also, but cannot get enjoy. So he is the Yogi, he always is the, you know, this Angushta Pariman, or like this Purush. No, he always the Paramatma, he always is the Khirodasai Vishnu. He always meditated this Khirodasai Vishnu in heart. This is the Paramatma meditation. So he is the more than Jnani, Yogi is the more than superior. You know? Mm-hmm. But who is the last person? Well, who is the last person? Well, he is a devotee. But devotee is the complete, he takes darshan of Lord, you know. And how he eat this sweet like this, he also take this beauty of Krishna darshan. And he also doing service to Krishna, this Naam, Roop, Goom, Leela, all kind of taste. Who is that releasing this thing? Only devotee is the releasing this thing. So, who is the complete attend to learn? Only one devotee is the complete attend to learn. Вот в этом примере, кто является первым слугой? Это гений, мудрец, который видит лишь сияние. Он смотрит на солнце и видит лишь яркий свет. Он не может различить, что за этим ярким светом прячется необыкновенно прекрасная личность, у которой есть своя колесница с девятью конями запряженными, что у этой личности Сурья Дева есть еще жена, есть дети. Он это все не видит. Он видит лишь яркое сияние, которое скрывает ту прекрасную личность. Второй слуга – это йоги. Он идет глубже, он идет дальше. Первый гьяни, он не может насладиться манго, у него даже желания такого нет. Вот. Он лишь созерцает и видит первое, что видит, это свет манго. Да, как человек, который смотрит на солнце, первое, что он видит, просто яркий свет. Вот. Йоги погружаются в природу абсолютно истинной глубже, и поэтому он медитирует на Кширадакашая Вишну или на Параматму в своем сердце, который размером с большой палец. Он видит уже определенный облик, кто стоит, то есть кто излучает этот яркий свет, он видит определенный облик. Вот. Но выше всех
в данном примере третий слуга. Почему он смог почувствовать? Потому что в конечном итоге самое главное — это вкус самого манго. И он попробовал этот вкус манго, он понял, он может четко выразить свое отношение к манго. Беру или не беру? Все просто. На рынке же беру или не беру? В конечном итоге это последнее решение, которое нужно сделать. Вот. Поскольку он попробовал вкус, нет сомнений, конечно, беру. Вот. Так и бхакта. Для бхакты абсолютно истина — это не просто свет и не просто этот облик параматмы, который присутствует в сердце каждого в виде свидетеля. Для него высшая личность, Бхагаван, это и нама, это и, то есть святое имя, это и его качество гуна, и его облик, и его лила. Он наслаждается расой, когда повторяет святое имя и созерцает Господа. Yeah. So, Krishna, you know, Krishna, everywhere telling, aham eka bhaktya grajyam, only devotee, only he understand to me. So Krishna telling the Uddhav, na sadhayate mam yoga. Lo Uddhav, by yoga, anybody cannot control to me. Na jnana, na dharma Uddhav, na stapa, stiyaga. Anybody cannot control to me. Jatha bhakti, mamarjita. How bhakti is the, how he control to me, anybody cannot control to me. So, you know, or the Surdas, he's singing very nice song. Sabse ochi prema sagai. He sing this song. Highest, tough thing is the bhakti, how this devotee, he control to me, control to me. So when sometime control to me, then he gives so much example. How control, love, affection, Krishna, Ram, he eat the remnant of this is the Savari. And how control this prem, Krishna became chariot of Arjuna. How control to them, Krishna, left the Duryodhana, all prepares and go to Vidur's house, eating the skin of this banana. How Krishna control to by love, affection. Maharaj, you started from who can control? Only Krishna telling, only bhakti, only bhakti. He telling to Uddhava. Кришна обращается к Удаве и говорит, что в этом мире никто не может управлять им. Он вне действий йогов, то есть никакой йог своей тапасией, своими попытками сосредоточить свое внимание на его облике не способен захватить Господа. Никакая тапасия, аскеза, никакое погружение в изучение писаний, никакие формы добродетелей в виде раздачи даров и так далее не помогут завладеть Господом и его вниманием. Только бхакти — это единственная сила, которая может завладеть сердцем Кришны. Например, Сурдас, он поет «Сабсе учи према сагая». То есть среди всех йогов лучший тот, кто, у кого есть према в сердце. Только он завладевает Кришной. Before Surdas, he told something. Tell Surdas, what he gave example. Krishna. He told amongst all yogis who is have prema is the highest. So Krishna, Surdas, he gave example how Lord he controlled by love of Krishna, how he controlled Arjuna by love of Krishna, he become chariot, how he is the eating the Rama Vidura, from Vidura. Vidura, and this is the Sabari, how... Sabari. И в своей песне Сурдас поет, как Кришна оказывал власти любви своих бхакт. Например, он становится колесничим Арджуны. Положение колесничего занимают обычно люди низких сословий. Но тем не менее Кришна не брезгует этим, почему он находится в власти любви Арджуны. Следующий пример, который упоминает Сурдас, это пример Видурани, супруги Видуры. Она кормила Кришну шкурками от бананов. В безумии любви она в какой-то момент забылась и начала бананы выкидывать, а шкурки давать Кришне. Кришна их кушал с большим наслаждением. И еще один пример, который приводит Сурдас, это Шабари. Известная история из Рамаяны. Женщина-изгойка, которая была прогнана обществом за то, что отвергла традиции этого общества. Вот. Кришна принимал, Рамачандра принимал
ее подношение в виде ягод, которые она собрала в лесу и которые она надкусила, потому что она потеряла зрение, была старой, чтобы определить, вкусные ягоды или нет, сладкие или нет, ей приходилось надкусывать, пробовать. И вот эти вот надкусанные ею ягоды Рамачандра с наслаждением ел. И когда Лакшман это смотрел, Лакшман сказал, как ты можешь это кушать? И на что Рамачандра сказал, я ничего слаще и вкуснее не кушал. Даже Лакшми, моя супруга Лакшми на Вайкунхе не предлагает мне таких вкусностей. Говорит, он говорит, здесь столько любви. Yes, and he gave this, you know, this past time, how Krishna, he take the form of barber and massage with Durjadhan body. Krishna took form of barber? Yeah, before I tell this story, you don't know. Very not good. Yes, he is a complete control how one barber, every day he go to used to service to Durjadhan. He would massage this body and push the oil. But he is a devotee also, you know. He also, this is the work, but he is a devotee also. He also, when some sadhu came, always gives prasad to sadhu, doing so much service to sadhu. Which time he want to go to Durjadhan Seva, that time, some sadhus came to his house. Then telling, oh, some sadhus came. And always I do service to Durjadhan, but sadhu is the very rare coming. And Krishna always telling, I have resided the heart of a devotee. If my devotee becomes happy, then the Lord easily happy. Mm-hmm. So necessary is, today I can do serve the sadhu. Then in his sadhu, then he know also Durjadhan is very bad person. If time don't come to my service, you know, now so much worry also. Then Krishna himself take up a sadhu, this barber form and went to Durjadhan. And he do massage to Durjadhan, put oil. Then when he touched to Durjadhan body, this here is the standing, eyes come tear, heart become melted. Well, what happened? Your hand gave some magic. When you touch my body, you know, what happened to my heart? I don't understand. Then he becomes so happy. Well, my whole life today, I'm got very happy. Then he gave very costly ornament here, his neck. Then he gave the neck. But he is the Krishna. But he gave to Krishna, but this neck is go to this barber here. And after when this barber came, oh, telling, oh, timely I cannot came, some sadhu came, so well, why today you came, you very nicely service to me, and in my life, first time I've got that kind of happiness, then no, I cannot come. Okay. Then he became so angry, well, oh, I am given such a very costly jewel, so he became proud, then he don't know he make this necklace. Then catch and necklace, then exchange. Then telling, where came this necklace? I am not necklace. Then he understand, oh, Krishna take my form and came here. So he telling, I got lot of happiness. Then he understand. Then he left this alcha. Well, Krishna he take my form and do his service. So Krishna completely controlled by love affection and he take even take the form of barber for devotees. He do service to Durjadhan. What does mean barber? Barber? He's the cutting the... Okay, I misunderstood. Еще одна история о том, как Кришна ходит в власти своих преданных и что он готов ради этого сделать. У Дурьодны был один слуга, парикмахер. И у него было служение ежедневное массировать тело Дурьодны. Но однажды, поскольку он был преданным Господа и в том числе считал за счастье для себя служить саду, однажды так получилось, что его дом посетил саду. Именно в тот момент, когда должен был идти на свою работу к Дурьодане, массировать тело Дурьодны, но он подумал, что мой Господь живет в сердцах саду, как я могу отвергнуть служение саду? Я не могу, лучше пускай я лишусь работы у Дурьодны, но послужу саду. Поэтому он служил саду всем своим сердцем, как только мог. В это время Кришна не мог допустить, чтобы его преданный хоть в чем-то пострадал. Потом он принял его облик парикмахера и пришел к Дурьодне, начал массировать тело Дурьодны. И когда он сами лотосными руками коснулся тела Дурьодны, у Дурьодны волоски на теле стали дыбом. В сердце он испытал блаженство, а из глаз полились слезы. Он был необычайно счастлив, и он сказал, «О, сегодня твой массаж мне подарил такое счастье, как никогда в жизни, какое я в жизни никогда не испытывал. Он был так доволен, что он взял ожерелье с себя и отдал этому парикмахеру. И Кришна устроил так, что это ожерелье перешло на шею
настоящего парикмахера. Когда парикмахер закончил служить саду, он пришел к Дурьотне и начал со сложными руками просить прощения за то, что он вовремя не появился на работе. Дурьотна говорит, я тебя не понимаю, как ты можешь так говорить? Ты сегодня так хорошо мне послужил, я был так счастлив. Он говорит, он же ничего не знает про то, что Кришна принял облик. Он продолжает, не слыша Дурьотны, просить прощения. Дурьотна говорит, ты что, не ценишь мой дар, который тебе дал? И он в гневе содрал у него с шеи вот это ожерелье. И только тогда до парикмахера дошло, откуда ожерелье? Его там никогда не было. И тут до него дошло, пока я служил саду, Кришна, мой Господь, принял мой облик и все тут устроил. Yeah. So, telling only Krishna controlled by only prema, love and affection. Krishna only want your love and affection. Единственное, что хочет Кришна, это любви и заботы, и поэтому он во власти этого. Now, Sukadeva Goswami explaining, the lords have 24 expansions. This is avatar. Avatar, yes. Avatar, incarnation, 24. But there is the six kind of avatar, incarnation, six. Mm-hmm. Abhesh avatar, Shaktabhesh avatar. Abhesh avatar? This is Abhesh. Shakti Abhesh avatar. Shaktabhesh avatar, Guna avatar, Manvantara avatar, Lila avatar, Purusha avatar. You know, like this is the six. Chaitanya Charitamrita, Lord is six kind of incarnation of Lord. В пятом вопросе был, нет, в четвертом, четвертый вопрос звучал так. Шрила Кришна попросил рассказать Святого Госвами о играх 24 аватар Кришны. Махарадж говорит, что существуют, все эти аватары можно разделить на 6 видов. Это Шакти Авеша аватара, Гуна аватара, Лила аватара, Манвантара аватара, Пуруша аватара. И не тот Авеша, but I couldn't understand what's the difference between Авеша и Шакти Авеша. So there are telling 6 kind of this avatar. Now he explained first avatar is the Lord Chatusan. You know, Chatusan, first avatar. From his 24. Yeah, last. Yeah. 24 of that first avatar is the Chatusan. First avatar Chatusan. Well, the Chatusan, you know, first Brahma when creation to them, Chatusan, then Chatusan is the, you know, Chatusan, you know, they are very famous person Chatusan. Then Brahma, before you had gave the order, this is the order for Lord, you can do Grihastha life and create, encourage creation, but they are neglectful, you know, you don't want this Grihastha life. This is a very, very painful Grihastha life. I don't want to enter this Grihastha life. And when he heard Brahma, then he became so angry. Well, this is the order of the Lord. He passed a creation to you. Now you neglect this thing. Then he became so angry. Yeah. And angry, then they here gave, Chatusan there gave to order. Chatusan gave teach to us, necessary you can follow. This is Brahmacharya life. This is the best life among the all life. Среди 24 аватар первыми являются 4 кумаров. Когда 4 кумаров появились из Брамаджи, Брамаджи приказал им продолжить свою миссию в плане заселения живыми существами Вселенной. То есть он хотел, чтобы они стали семейными людьми. Но когда 4 кумаров услышали этот приказ от своего отца, они отказались его исполнить и сказали, нет, человеческая форма жизни не дана для того, чтобы прозябать в семейной жизни, которая полна страданий. Мы не хотим, мы останемся брамачари, потому что это самое счастливое, то есть самое лучшее положение для нас. Вот, мы будем счастливы, мы будем заниматься служением Бхагавану. Yeah, so there is the four ashram, you know, брамачарья, грихаста, банпраста and саньяси. They are telling four ashrams there. But first is the Brahmacharya ashram, and after Brahmacharya ashram, Grihastha. Now before everybody went to Gurudev ashram, everybody 25 years, everybody go to Gurukul and study all scripture, Veda, Vedanta, all scripture. Then Gurudev after 25 age, after Gurudev asked everybody, now what you want? What is your desire? If somebody understand why Lord gave this human life, this is the very rare, only for this human life.
attend to Lord, you know, then you can cross this material, exist, go to back to God, then telling, oh Gurudev, I want whole life staying in your ashram and doing your seva and doing bhakti. Well, okay. But who cannot control this material desire, then Gurudev, okay, now you can return to your house and you can do some marriage, very good lady who is the help with the spiritual life, you know, at both you can nicely follow this grihastha life, properly follow this grihastha life, and each other help and do Krishna seva, everything. But how many days? Well, only 50 years until. Then either ekavan, bavan, then not any house, grihastha. Then you go Vrindavan. Then you can go to vanprastha, then take sannyasa. After 25 years, vanprastha. Yeah, vanprastha. Существует четыре духовных уклада в соответствии с возрастом человека. Первый называется брахмачарья. В это время происходит обучение духовной науке. В это время молодой человек соблюдает обет целибата, безбрачия. По завершению этого периода обучения он приходит к духовному учителю, и духовный учитель обращается к своим ученикам и говорит: «Мои сыновья, те из вас, кто осознали, что человеческая форма жизни предназначена лишь для служения Кришне, и что это необыкновенно редкая удача, вот, вы можете продолжить свое обучение в этом отреченном укладе жизни, приняв саньясу и оставшись со мной». То есть такие ученики остаются с духовным учителем. Но те из вас, которые поняли, что они способны настолько хорошо владеть своими чувствами, и по этой причине для них лучше будет стать семейными людьми, вот, найти хорошую жену, которая будет помогать им следовать дхарме, религии, вот, исполнять свои обязанности, которые будут помогать идти по пути духовной жизни, вот, и жить с ней в соответствии с правилами вед. Вот. Тогда 25 лет такой человек проживет в грехаст ашраме, следуя священным наставлениям священных вед, после чего должен будет принять ванапрастху. То есть сначала брахмачарья, обучение, потом 25 лет жизни в семье, но тоже в ашраме, то есть тоже они поклоняются Верховному Господу и находят прибежище у стоп Бхагавана, делая в центре своего дома, ставя в центр своего дома божеств, которому они поклоняются. Потом ванапрастха, отход от дел, это от слова вана, и прастха означает жить в лесу. Это означает жить, они отходят от всех мирских суетных дел и погружаются в религиозную жизнь, совершая паломничество, слушая саду, изучая священное писание. И под конец, после 25 лет ванапрастхи, мужчина принимает саньясу, полное отречение от мира. Хорошо. But who is the did not enter the religious life, then he can jump to brahmacharya to sannyasa. He can 50 years, he can save 50 years. Но брахмачари может сэкономить себе 50 лет на грехаста ашраме и на ванапрасте, приняв саньясу. This Chatusar, you know, is a past incarnation among the past incarnation. But he gave teach to his brahmacharya life, very happy life, no any problem. Always Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. И первая экспансия Господа, то есть из 24 аватар, 4 кумаров, они показали на своем примере, что жизнь брахмачари – это простая и счастливая жизнь. And you know, their life is the telling, what is our food? Our food is the bread, butter, borscht, Smitana, but what is their food? Their food is the Krishna Katha Matrege Jivanam. Their life and soul is the only Krishna Katha always. You know, if coming some chance telling Harikatha, then start Harikatha telling. If nobody listener, then one brother telling Harikatha, three brother, you know, they sit down and listening Harikatha. Always they are 24 hours telling Harikatha, Harikatha, Harikatha. Что является пищей для обычного человека в России? Борщ, щи, каша, картошка, все прочее. Но для брахмачари, для четырех кумаров, их пищи, которой они живут, откуда черпают жизнь, это харикатха. Даже если некому рассказывать харикатху, они рассказывают друг другу. Один рассказывает, трое слушают. So their age, you know, their age always is the
5 years. Not any more than 5. Why? Bhagavata, which age? This is the, not sun god. He is the death. He is all, everybody, you know, life is the finishing. But one person life he cannot finishing. But who is the chanting Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram. Почему, то есть сколько лет четырем кумарам? Им 5 лет. Почему им 5 лет? Почему их возраст застыл и не меняется? Потому что в Священном Писании сказано, что солнце – это олицетворенная смерть. С каждым восходом она сокращает жизнь человека. Но тот, согласно Писанию, кто повторяет постоянно Харе Кришна, пока человек повторяет Харе Кришна, он вне власти олицетворенного времени в форме солнца. То есть его жизнь не сокращается. Yes. Благодарю Кришна. Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama Radhe Radhe Govinda Govinda Radhe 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 Govinda Govinda Radhe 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 Govinda Govinda Radhe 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 Govinda Hare Radhe Govinda Govinda Radhe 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 Govinda Govinda Radhe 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 Govinda Govinda Radhe Govinda Radhe Govinda Govinda Radhe Govinda Radhe Govinda Radhe Govinda Radhe Govinda Govinda Radhe Govinda Radhe Hare Radhe Govinda Hare Radhe Govinda Govinda Radhe Hare Radhe Govinda Govinda Radhe Hare Radhe Govinda Hare Radhe Govinda Hare Radhe Hare Radhe Govinda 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 Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare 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 Gaur Premanande Hari Hari Then he telling how there are 24 incarnations of Lord Krishna. But then telling everybody name, then coming the Narad, you know. His name is the Narad, then he is the
Bhagavan, Matsya, Kurma, Varaha, Nrisinga, Brahman. Then he counting, telling. But when telling incarnation, telling, oh, Krishna also one avatar incarnation. But when telling Krishna also one incarnation, then he became very afraid. Lo, I am did some wrong. I also telling Krishna also one incarnation. But Krishna is not incarnation. Then he, for Krishna, he writing one another slope, you know, ete chansa kalapusva Krishna stu Bhagavan. Then he writing this slope. После чего Сута Госвами продолжил описание лил 24 аватар Господа. И он рассказал о Нараде Муни, о Матсе Аватаре, о Вараха Аватаре, Вамана Аватаре. И в ходе этого рассказа он также рассказал о Кришне как аватаре, потому что с определенной точки зрения Кришна тоже не зашел. Поэтому можно говорить о его аватаре. Но он понял, что он ошибся, начал переживать за это. Как я мог назвать Кришну рядовой аватарой? Он не находится в этом ряду. Он источник всех этих аватаров. Он аватарий. И поэтому он написал следующую шлоку. Эти чамшакалапу, сам Кришна, сту Бхагаван своям. Но среди всех этих аватар, Кришна их источник. Он главный. Yeah, give example. Like this, you are doing celebrate some festival. You are inviting all people, oh, today the Krishna Janmashtami. All devotees invited everybody. Mm-hmm. You also invite to this is the Sachi, who is the Sachi, he is the Prime Minister. You also invite to some Prime Minister also. Oh, can you come in our festival? Well, everybody, you know, who is lying, everybody sit down and take prasad. And you know, this Prime Minister also came and they sit the same line. And he also took prasad. But who is the invite? You know, before he cannot give attention to him. Suddenly he saw the Prime Minister also came and sitting in the, you know, ordinary line. Mm-hmm. Then what are you doing? Oh, you are scared. When you can come here? Then you bring to him and then you give some special place to him, you know. Special place to him. Yeah, apartment to give nicely and celebrate. Oh, you know, who is he? He's the Prime Minister of Sachi. You know? Then give the garland, telling, oh, представьте, что вы организовали. Like this is Krishna. We always tell this is everybody incarnation. Well, name of Krishna. Hello, I am forget. I tell you, Krishna is the incarnation. Then for Krishna, he bring nice one, golden throne, and gave to Krishna's place, and gave garland, and front of everybody, you know, front of everybody, telling, oh, before you hold, who is your name? Etech ansa kalapunsa. Now they are everybody, Punsa means Purusha avatar, there is the answer and answer. But you know who is this? Krishnastu Bhagavan Swayam, he is the Purna Brahma, he is the Krishna only Supreme Personality Godhead. Представьте себе такую ситуацию. Вы организовываете фестиваль. Например, Джанмаштами, празднование день рождения Кришны здесь, в Сочи. Вы приглашаете разных гостей, всяких знаменитостей, в том числе приглашаете мэра города, махараджского премьер-министра, но у нас не бывает премьер-министра в Сочи, у нас бывает премьер-министр страны. Поэтому мэр города в Сочи. Вот вы его приглашаете. Но из-за суеты и занятости, поскольку вы ответственны за все это празднование, вы не заметили, как этот человек вошел и сел в ряд вместе со всеми за угощение, за стол. И когда вы обнаруживаете, то это естественная реакция, вы подходите и просите прощения, пожалуйста, простите, я не заметил, как вы пришли в суете принятия гостей. Для вас отдельные апартаменты, пожалуйста, пройдемте. И там особые приходы, гирлянды сразу же, особые угощения и так далее. То есть особое внимание этой личности, потому что он в своем положении превосходит всех, кто пришел. Точно так же и здесь. Сута Госвами рассказывает о различных нисхождениях Господа в мир, о различных его экспансиях, аватарах. И в ряду этих событий он описывает явление Кришны. А потом, ой, я совсем забылся. Кришна не является рядовым явлением в этом мире. Он нисходит очень редко, один раз в сутки Брамы, один раз в 8 миллиардов лет. Поэтому я должен выделить ему особое положение, с особым почтением. Нужно его посадить на золотой трон и при всех прославить его как самого возвышенного, как самого почетного гостя, то есть как самое важное явление в этом мире. Вот, и поэтому он отметил это стихом «Эти чамш калапумса Кришна сту Бхагавансвайам». Он говорит, среди всех амш Господа, среди всех его частей есть два типа амш у Господа. Свамши и вибинамши. Вибинамши – это мы, дживы, отделенные части. А свамши – это его собственные части. Они бывают полные, частичные, части частей.
А он вся полнота. Кришна. Он Пурнама, да, Пурнам, как об этом говорит Шри Шри. Кришна Бхагаван ки. Yeah. Anybody can speak something about Krishna? Why Krishna is the completely? Я предлагаю вам, кому-нибудь из вас, рассказать, почему Кришна является всей полнотой. То есть доказать, что Кришна и есть изначальный Господь Своям Бхагаван. Пожалуйста, желающие. Какие доказательства обычно приводят наши парампара, что Кришна Верховный Господь, кроме вот этого вот этого стиха, который Махараджас привел? Какой стих? Это Чамша Калапупсад сейчас все это время объяснял этот стих. Только первый стих Брахмасутры. Махарадж предлагает, а вы уж пользуетесь случаем. Can tell you something about Krishna? На самом деле, достаточно вспомнить читание Чаритамрита. Южную Индию. Can you speak something Krishna about Krishna? I forgot all slokas, Maharaj. Not need to slok, tell you meaning. Ну вот, можно я просто в одну вот посмотрела, я скажу. Вот на шоке говорится матах паратаранна яд, кинчик из таранджа яд. Майи сарабитам праттам сутре манинганая. Сутре манинганая вада. Здесь Кришна говорит о том, что нет никого выше меня. Вот, и что все покоится на мне, подобно жемчужинам, не за мной нить. То есть недавно придется пример, примерно на гирлянде, да, то есть. С гирляндой. Да, с гирляндой. То есть Кришна. Как бы он ниточка, на которой все покоится, и без него ничего не может существовать, он все, как бы, он верховный повелитель, и если эту нить разорвать, то все разрушится. Но мы его, как бы, не видим вот за эти все внешние проявления. И еще, это все относится, вот что сейчас попросил Махарадж рассказать, это все относится к второй истине из десяти. Как там говорится, Хари Парамататва. Или Кришна Параматат. Вот эту вот истину сейчас надо объяснить. Каким образом? Если кто помнит Джайвадарму последовательность, Калачан Прабу. Я могу объяснить Брахма Сампури первый шаг. Хорошо. Necessary, here also, all things learn also. Telling you, necessary, you can know to all why you are worshipped, Krishna is our worship deity. Why the Krishna Supreme Personality necessary, tell everybody try learning this thing. Krishna, наше почитаемое божество, самое главное почитаемое божество, Арадья Бхагаван. По этой причине мы должны очень хорошо и ясно понимать и уметь объяснить другим людям, почему он является высшим объектом поклонения для всех, что он и есть Верховный Господь, изначально Верховный Господь. Хорошо. Поэтому, пожалуйста, учитесь у тех, кто может вам, кто может показать пример, то есть рассказать и объяснить. Вода. Шри Брахма Самхита, Брахман же является творцом этой вселенной, и вот этот самый творец изначальный, изначально живое существо Вселенной, тот, кто, когда он явился на цветке лотоса, еще никого не было, ни одного живого существа во Вселенной, кроме него. И вот это самое первое живое существо Вселенной произносит шлоку. В своей Брахма-самхите он говорит: «Ишварах парамах Кришнах сачитананда виграха анадирадир говиндах сарвакарнакаранам». Он говорит, что Ишварах, Ишвара означает верховный повелитель, тот, кто стоит даже над ним, над Брахмой. Он говорит, Ишварах Парамах, Парамах значит высший, то есть высший Ишвара, это кто? Он говорит, Кришна. Ишварах Парамах Кришна. И какой он Кришна? Что значит Кришна? Он говорит, Сачитананда Виграха. Его форма, Виграха означает форма. Какова его форма? Он говорит, Сачитананда, она вечна, исполнено знание и исполнено блаженство. Сат-читананда виграха. Анатир адир говинда. Он изначальный говинда. Анатир адир говинда. Ишварах парамах Кришна. Сат-читананда. Он сарвакарна каранам. Он изначальная причина всех причин. Откуда возник этот мир? Для чего он существует? Если мы будем идти от причины, от следствия к причине, и дальше у каждого следствия есть своя причина. Если мы будем идти в таком направлении, то в конечном итоге мы придем к тому, что Кришна является причиной всех причин и изначальным источником всего.
Таким образом, верховное положение Кришны, и что именно Кришне и никому иному нужно поклоняться, опирается именно на слова священных писаний. По-другому доказать это положение невозможно. Все остальные доказательства, они будут опровергнуты другими контраргументами. Но это доказательство, оно не будет опровергнуто, потому что это слова изначального живого существа, Брахмаджи, и они являются абсолютно непреложной истиной для всех живых существ, живущих в этой Вселенной. Хорошо, спасибо. So, Maharaj, who is following Vedas, not accepting because in any Vedas not mention Brahma Samhita. Any? Not in any Vedas which is now we have, no mention Brahma Samhita. This is mean many persons who follow in Veda, they not accepting Brahma Samhita. That their expert, their Mahabhru expert, Mahabhru accept Mahabhru, Mahabhru with Mahabhru. They say that Mahaprabhu wrote it when he was in South India. That he didn't find it, he wrote it by himself. Yes. So that's why for us it's more valuable even. Yes. Это Бхактивинода Тхакур сказал. Для нас он сказал, если кто-то докажет, что это написал Махапрабху, для нас еще лучше. So, потому что авторитет Махапрабху выше, авторитет Брахмы. And also this is the Bhagavad. There Bhagavad also there so many examples there, no? Krishna. Sripa Goswami. Rupa Goswami Laghu Bhagavatamrita. He writing so many scriptures, but there are three scriptures, very prominent scriptures. Mm-hmm. One is the Laghu Bhagavatamrita, Bhakti Rasamrita Sindhu, and third is the Ujjwal Nirmal. No, there are three scriptures. This is Rupa Goswami, this is Laghu Bhagavatamrita. This scripture he explained, you know, all scripture you study, only you saw only three. Whole scripture only telling about three things. One is the Samandha, one Abhidhaya, one Prayajan. This is the Laghu Bhagavatamritam, he established why you can worship to Krishna. Now Krishna is the Supreme Personal Godhead, very nicely established. This is the Laghu Bhagavatamritam. Bhakti Rasamrita Sindhu is telling Abhidhaya Tattva. And Prayajan Tattva telling to Ujjwal Nirmal Tree. Srila Rupa Goswami, у него много книг, но три из них являются главными. Это Лагу Бхагаватамрита, это вторая книга Бхакти Расамрита Синду и третья книга Уджвала Ниламани. Первая книга Лагу Бхагаватамрита рассказывает самбанду. Она рассказывает о том, кто такой Кришна, то есть объект поклонения Гауди Вайшнавов. Она доказывает, что он является Верховным Господом в сравнении с другими аватарами. Во второй книге Бхакти Расамрита Синду он дает Абидею. Знание, все любое знание делится на три части, на три категории. Самбанда, Абидея, Прайоджана. Знание об отношениях, знание о пути и знание конечной цели. Вторая книга Бхакти Расамрита Синду рассказывает Абидею, знание о пути. И, наконец, третья книга Уджвала Ниламани раскрывает третью категорию знания, Прайоджану, конечную цель, любовь к Богу. Yeah, that. This Laghu Bhagavatamrita is telling Vihai, telling the Swayam, Krishnastu Bhagavan, Swayam. You know, it explained. Swayam meaning is the without take anybody help, he the completely. This meaning the Swayam. Then he gave example like this Anka One. You know, One, he the fool. Why? Anka One. One is the Anka. Like 1, 2, 3, like this till our entire language. So counting this one is the fool. Well, why he did not take help to anyone? But two, when telling two, then one plus one, two. Uh-huh. And three, two, one, three, the one, three. Okay. All, you know, this is the what telling? All this is the he had to take help, but when this one. No help. Yeah, so independence. So this is the Swayam. Give example. In Lagu Bhagavatamrita, Rupa Goswami, в Лагу Бхагаватамрите, Шрила Рупа Госвами объясняет, что значит Свайам. Помните? Это Чамшакалам Пумсам Кришна Стуб Бхагаван Свайам. Он объясняет это слово Свайам, которое в русском переводе написано как сам Бхагаван. Шрила Рупа Госвами в Лагу Бхагаватамрите говорит, Свайам означает потом тому, как
есть в натуральном ряду чисел, начинающийся с единицы. Своя означает единица. Почему? Потому что это единственная, полностью сама достаточная цифра. Сама по себе. Сама по себе. Она не состоит из других цифр. Цифра 2 это уже 2 однерки. 3 – 3 однерки. И так далее. Но единица, она не зависит от каких-то других чисел. Она сама по себе самодостаточна. Вот это означает своям. То есть Кришна самодостаточный. Он исходное, то есть он начало, от которого все приходит в бытие. And he telling this Swayam Sabda, you know, this Srimad Bhagavat, there are 3 slokas. He quoted from the Bhagavat 3 slokas. Here he explained Krishna is Swayam. Like this, if something, he 3 times telling, this is the complete fix. Hare Nam, Hare Nam, Hare Nam, Nasdev, Nasdev, Nasdev. You know, when telling the 3 times, this thing is the complete fix. Mm-hmm. Like this, he gave example Srimad Bhagavat, they are telling, they are Swayam 3 times, they are Bhagavat 3 slok, they are is the telling Krishna is the how is the full Bhagavan. One is the Krishnastu Bhagavan Swayam, mm-hmm. this slok. Another slok, Uddhav, you know, Uddhav is telling this thing, you know, Uddhav and Vidur, they are discussing Uddhav and Vidur, telling Swayam to Asamata Traya Tridhisya Balid Bharadvir. This slok is telling Krishna, who is the Krishna? Bless Swayam. They are also telling Krishna is the Swayam. And the Traidhisya. Traidhisya meaning there are 3 worlds. One is the this world, Isha, one is the of three. Yeah, three Isha. One is this world, another world is the Swarga, and another world also the spiritual world. Who is the Traidhisya meaning three planet, who is the Ishwar of 3 planet? Krishna. This is the one. And Traidhisya, one is the Vaikuntha Lok, one is the Ajodhya Lok, and one is the Vrindavan. And 3 Lok, who is the Isa, who is the master? He is the Krishna. Another 3 Lok, one is the Dwaraka, one is the Mathura, one is the Vrindavan. Who is the Is, one is the master? The Krishna. And one is the Brahma, one is the Vishnu, one is the Shankar. Who is the 3 person? Isa, only Krishna. Шрила Рупа Госвами в Лагу Бхагаватамрити прибегает к логике тройного повторения, чтобы доказать свое утверждение. Логика тройного повторения используется в Ведах. Например, в стихе искали Сантарана Упанишад Хариернама, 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 Ива Кевалам, Калоу Настиева, Настиева, Настиева Гатеванитха. В санскрите, в поэтическом языке, не принято повторяться. Но если что-то повторяется дважды, это означает, это очень важно. А если трижды, это архиважно. Да еще в одной шлоке. Если, это означает просто... Непреложная истина. Да, непреложная истина, аксиома. Вот. Шрила Рупа Госвами прибег к этой логике, и поэтому он привел 3 шлоки из Бхагаватам, где Кришна называется словом Своям, то есть изначальный Господь. Первая шлока, это мы ее уже разобрали, это Чамшикалапумса Кришнасту Бхагаван Своям из первой песни Шримад Бхагаватам. Вторая шлока из беседы Видуры с Удалой, где также он использует это слово Своям, где он Кришна называет Своям и называет его Трайдишья. Трайдишья означает повелитель 3. При этом Махарадж объяснил, что это за 3. Это может быть 3 мира. Наш мир земной, райский мир и духовный мир. Это может быть Дварака, Матхура, Вриндаун. Это может быть Брама, Вишну, Шива. То есть разные троицы. И он выше них, он их источник. The third verse, Махарадж. Third verse from Bhagavatam. Yeah. You told one, это Чамша, then second, Vidura and Udala and third. And third is the when Krishna he came home from Devaki, then there are 3 million all demigods, you know, 3 crore of this demigod, they are manifested and they are doing prayer to Garbhastuti when Krishna came home. Then telling they are also one slogan is the coming, and Swayam Kila Krishna. They are also Kila, Krishna. Yeah. They are also coming. This is the Krishna is the Swayam. Krishna is the why that all demigods they are praying to Krishna. What about this shloka? Aho bhagyam
Пурна Брахма Санатна. И третья шлока, которая приведет Шрила Рупа Госвами в доказательство того, что Кришна есть Своям Бхагаван, есть 10-я песня Шримад Бхагаватам, когда описывается, как к беременной Деваке в тюрьму пришли 30 крор богов, то есть 33 миллиона богов, точнее это 3 крора. Араш, 3 крора. 33 крора богов. То есть получается, ну ладно, сами посчитайте. Потому что крор это 10 миллионов. 33 крора богов пришли, и они прославляли ее. Это называется Гарбастути. То есть они стути, прославление Йолона, потому что в Йолоне находилась абсолютная истина во всей полноте. И в одном из прославлений, там используется, опять же, по отношению к Господу, используется слово «своям». And there they establish this. You know, Swayam Atamasas Traitridhisya. Это шлока. There this shloka with so many explanations. He gave this is the Uddhavaji telling so nice. Это вторая шлока была. Plus Asamatya. Asamatya meaning, you know, you are telling your language. Not any equal, you are telling somebody to more than Krishna. Even not any equal to Krishna. No any equal to Krishna. You are telling the more than somebody Krishna. Is telling try asamatya. Вот в этом во второй шлоке, которая из беседы Удава с Видурой, используется слово асама. Асаматья. Асаматья. Асамардха. Асамардха. Yes. Асамардха. Это слово означает, что говорить о превосходстве над Кришной, если даже нет равных ему. And this is Jiva Goswami. Jiva Goswami, he telling how Krishna is the supreme personality Godhead. Krishna name also supreme personality Godhead. Then Jiva Goswami gave this commentary. One time Shankar, you know, Parvati, Parvati asked to Shankar, oh Prabhu, whom I am worship. Then Shankar telling Aradhana Nam Sarvesan, Vishnu Aradhana Prabhu, worship Lord Vishnu. Then he started chanting to Vishnu Sahasra name, 1000 Vishnu's name. After some days again Shankar calling, you will know, more than all superior this neighbor who there one slogan is Ram Rameti Rameti Ram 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 Ram. That meaning if somebody chanting 1000 Lord's Vishnu name, if somebody chanting only one time Ram's name, then he got equal fruit. Mm-hmm. After some days again Shankar calling, well, more than also Ram somebody superior who will Sahasra Nam Nam Punya Nam Tridabitwatu Jatphala, meaning if 3 times the Vishnu Sahasra Nam is chanting only 3000 name, if somebody chanting, if only one time in legs somebody take Krishna's name, then give same proof, you know, Krishna's name. Mm-hmm. So one time also, you know, Krishna also telling Chandrama, blow Chandrama, you know, Mama Nam Satana Viradha Nam Sadutama. If somebody chanting my name is 100 times, if only one time somebody take name of Radharani, then you get same fruit. If somebody chanting 100 times my name. Mm-hmm. This speech, this conversation between Shiva and whom? Parvati. Parvati, and from where? This is the, you know, Jiva Goswami, they are commenting on Bhagavatam. Jiva Goswami in commentary on Shrimad Bhagavatam. Над Бхагаватом Исвара Парама Кришна Сачитананда Вигра. Он из шлока Брахма Самхита, то есть, извиняюсь, не в комментарии на Бхагаватам, а в комментарии на первую шлоку Брахма Самхита Исвара Парама Кришна Сачитананда Виграха. Он приводит беседу Господа Шивы с Парвати, где Господь Шива говорит, что... Парвати си аксинг, Прабху варсив ту хум, then telling among the all worship, but Lord Vishnu Aradhana. I remember. Парвати спрашивает, кто является выше, то есть какое поклонение является высшим, кому ты поклоняешься? На что Господь Шива сказал, он произнес известную шлоку, и многие преданные учат наизусть, он говорит, что среди всех форм поклонения, поклонение Вишну высшее, помните? Да. Вот. А потом идет дальше диалог о том, что есть Вишну Сахасранама, то есть люди повторяют ради своего блага тысячи имен Вишну. Но Господь Шива говорит, одно произношение имени Рамы дает больше блага, чем тысячу имен Вишну. Но потом он еще добавляет,
Но одно произнесение имени Кришны дает столько же блага, сколько три раза святое имя Рамы или 3000 святых имен Вишну. Но и на этом он не заканчивает. Он говорит, что одно произнесение имени Рада дает стократный результат произнесения имени Кришна. Yeah, so when go to Vrindavan, nobody telling Krishna Krishna. Everybody telling. Radhe Radhe. Yeah, Radhe Radhe. Everybody telling. Yeah. Yeah. So you are telling Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. Bolo Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So Bhaktivinoda Thakur, this Jaiva Dharma, no? Bhaktivinoda Thakur, Jaiva Dharma, he tell there. You know, among the all jiva, they have 50 quality, very little of jiva, 50 quality. Mm-hmm. And this same quality, you know, this is the demigod, you know, who is the quality of the jiva, this same quality is the in present in demigod, little bit more. Mm-hmm. And then five is the some special quality, this quality only present Brahma and this. Brahma and he is the Siva, not present this Jiva and this demigod. Mm-hmm. Only this five quality in present Brahma and Siva. But this is the some more five quality, only he present to only all incarnation, you know, all incarnation. Vishnu Tattva. Vishnu Tattva, 60 quality. This five quality never present in any Jiva, any demigod, not any Brahma and Sankar. Only this is the Vishnu avatar, all incarnation. And there are some special four quality, which this quality never present any jiva, demigod, not any Brahma, Sankar, any incarnation, only this Krishna, this is four quality and present Krishna. И еще на доказательство приводит Шрила Рупа Госвами о превосходстве Кришны. Джайва Дхарма. Бхактивинода Такур, Джайва Дхарме. Есть 64 качества Верховного Господа. It's actually from, it's also from Rupa Goswami, Anyway, Bhaktivinoda Thakur, Jaiva Dharma говорит, что в дживе присутствует 50 качеств Господа в минимальной степени. Почему? Потому что джива очень маленькая. Вот. Дополнительно 5 качеств присутствуют у... эти 50 качеств также присутствуют у полубогов в большей степени. Вот эти 50 качеств у полубогов. Но есть дополнительные 5 качеств, которые присутствуют только, уже 55 получается в целом, которые присутствуют только у Брамы и еще больше у Шивы. То есть 55 качеств. Есть еще 5 качеств добавок, которые присутствуют в Вишну-таттве, во всех инкарнациях Вишну-таттвы, таких как Нараяна. Вот, итого уже 60 качеств. Эти 5 качеств не присутствуют ни у Брамы, ни у Шивы. Причем какого Шивы имеется? Того, который в нашем мире, потому что есть еще Сада Шива, он Вишну Таттва. Вот. Но есть еще 4 качества, которые присутствуют только у Кришны. Их нет ни у Нараяны, ни у Брамы, ни у Шивы, ни у Джив. Их называют 4 Мадхури. Yeah. Telling one Madhurya. Rupa Madhurya. Rupa Madhurya. Rupa Madhurya. Лила, Лила Мадхурия. Нет, это ты вспоминаешь Мадхураш такой. Лила Мадхурия. Лила Мадхурия. Лила, Вену, Рупа. Then, fourth. Fourth. Fourth Мадхурия. Фирух. Фирух. Нет. Мукут. Very sweet. This is the Prema Madhurya. So, я же даже написал. Ну, конечно, я для себя написал. Only Krishna have this is the four Madhurya. And this is Rupa Goswami, this Bhakti Rasamrita Sindhu, he gave example. You know, he gave a nice example. He gave. This is the Venu Madhurya. One is the any incarnation that did not play any flute. You know? And then only Krishna playing the flute. So this is the Srimad Bhagavat, this is the Venu Gita, complete this is the glory of Venu. And Rupa Goswami also spoke a very nice slope. He, you know, residing very nice slope about this is
Benu Madhurjya, you know. So telling, so this is one is the Benu Madhurjya. Second is the Prema Madhurjya. Then Rupa Goswami, he gave two examples, how is the Prema Madhurjya. One example gave when Krishna doing Rasa Lila. This is the one Brahma Ratri, one day, night of Brahma. But when this gopi is doing the Rasa Lila, when finishing, then till just you came, just finished now. This pastime is such a sweet pastime, happiness pastime, the ras meaning full of ras. That is just came now, just finish it. It's Lila Madhurya, it seems. Prema Madhurya. It's the Prema Madhurya. So another he gave example how Krishna Lila is very sweet. So is the Prema they are telling. So this is telling when Krishna cow grazing, when he came, returned to Braj, then Krishna playing very nice flute. When this flute listening, all gopis, they came out looking to Krishna. And when looking this Krishna, when Truti Jugayate Tvam Apasyatam, when look at Krishna, then in this eyes, this leave them closed, oh, they are to criticize to Brahma, oh Brahma, you know, Truti Jugayate. Even those blinking your eyes, sleep, you don't understand what he is blinking. You don't know how to make body. Yeah, no. But that time you did not understand very quickly, but that time also they are feeling Truti Jugayate, meaning million, billion times maybe I did not take darshan of Krishna. Telling of Brahma, only you gave two eyes and I'll give thank you also. This is the Krishna, this is Prema Madhurjya too. And the third Madhurjya is the Krishna, Rupa Madhurjya. Krishna is such a beautiful, even Lakshmi, she left Vaikuntha in dead austerity. Even Narayana, he also trying stealing this is the Dwarka, this children, take the Krishna darshan. Even Krishna, you know, where Brajanandana Krishna glory is listening, Dwarka, this Krishna, Mathura's Krishna, he also became, you know, bewildered. And himself Krishna, Vrindavan Krishna, when saw this mirror, this form, you know, this beauty, telling when I became form of Radharani and embraced this Krishna's form. So Krishna is such a very beautiful, this is the, and Avani, the Lila Madhurija, Krishna is among the Pashaib, Ras Lila is the topmost Lila. So Rupa Goswami gave this Krishna, how this four Madhurija present in Krishna. Он сколько запомнил, столько переведу. У меня что, память короткая. Итак, Шрила Рупа Госвами приводит в Бхакти Расамрита Синду примеры этих четырех мадурий. Все начало с какой мадхури-то? Прямо мадурия. Вену, да, он начал с Вену мадурии. То есть, особо, что флейта Кришна особо сладостная, его игра на флейте особо сладостная. Он говорит о том, что... Telling among the whole world how many music. This sweetness you collected, this sweetness. But sweetness of this bansi, you know, like one ocean. And like this one ocean, any drop of this ocean, all this music. Whole music, okay. You know, sweetness you cannot equal. Шрила Рупа Госвами написал стих, в котором он объясняет сладость игры Кришны на флейте. Он говорит, если взять всю музыку мира, собрать ее вместе, весь этот удивительный эффект, настоящей музыки, а не какой попало, трам-бам, пум-пум-пум, вот. Настоящей музыки, вот, то по сравнению с игрой Кришны на флейте, той сладости, которую Кришна извлекает, играя на флейте, это лишь капля по сравнению с океаном, вот так. Настолько сладостная игра Кришны на флейте. И еще он говорит, что ни одна инкарнация Кришны, ни одна его экспансия, ни одна аватара не больше не играет на флейте, только он играет на флейте. Это качество принадлежит исключительно ему. Автор Вену Мадурия, Према Мадурия. Потом он приводит объяснение Према Мадурии, то есть исключительной сладости любви Кришны. Means Према of Krishna. Krishna's Према, how he love. Not oh, love. Is that love for him. This Prema Madhurya means only Krishna present this quality, the Prema. This is the even this gopi they are feeling, maybe one Brahma, night of Brahmaratri. They are feeling very quickly, finishing this pastime. Why? Krishna have this Prema Madhurya. Качество Кришны. То есть у Кришны есть такое качество, как его Према, она настолько сладостна, что когда гопи приходят на танец раса, который длится, ночь Господа Брама, это 4 миллиарда 320 миллионов лет, им кажется, что прошло лишь мгновение. Мы только что пришли, уже все закончилось, они разочарованы. И второй пример, который приводит Рупа Госвами,
объясняя это качество, он говорит, что когда Кришна возвращается после дня, когда он пас коров или пас коров, он возвращается в деревню, гопи выбегают, чтобы посмотреть на него. И в этот момент их глаза моргают на мгновение. Ну, очень короткое мгновение моргают, но этого достаточно им, чтобы проклинать Творца этой вселенной и говорить, ты не знаешь, как творить мир. Почему ты создал такой удивительный объект для созерцания, такой сладостный, и дал нам глаза, которые мигают. Мы не хотим, чтобы они мигали, мы хотим пить непрерывно этот нектар, нектар в облике Кришны. Третье качество особой сладости, которое есть в Кришне, это лила матхури. Лила матхури. Они матхури. Кришна is beautiful, beautiful. This is the Rupa Madhurya. How Krishna look beautiful? How such a beautiful being? Lakshmi, when hearing Krishna's beauty, she left this Vaikuntha, came to Vrindavan, and this bell one is doing great austerity, attend to Krishna. Why Krishna look like such a beautiful? I heard he did it because Narada explained to her about rasa dance. Третья Мадхурья – это Рупа Мадхурья, то есть облик Кришны настолько сладостен, что никто не может устоять перед ним. Махарадж сказал, даже Лакшми, богиня удачи, Свайкунтхи, покидает свою обитель, чтобы иметь возможность созерцать Кришну. Она поселяется в Вриндаване. And Narayan also stealing this baby to take the son of... В 10-й песне рассказывается одна история, как Махавишну украл у Брама, крал, регулярно крал у Брама, только у него рождались дети, он тут же их крал. Почему? Шрила Чакратакур в комментарии объясняет. Он очень сильно жаждал получить даршан Кришны в Двараке. Это даже не Кришна Вридава, это Кришна Двараки. Но тем не менее, он так сильно жаждал увидеть, что не имея возможности попасть к нему на аудиенцию, у него не получалось. Вот. Он начал создавать беспокойство для Кришны, потому что Брама приходил под стену дворца Кришны и ругал Кришну и Балараму. Вместо чего Арджуна потом поклялся, что он сохранит новорожденного ребенка. Брама сказал, да кто такой по сравнению с Кришной и Баларамой? Он сказал, я Арджуна, носитель Гандивы. Вот увидишь, я защищу твоего ребенка. И он поклялся, что если он не сможет защитить, он войдет в огонь, чтобы спасти его от огня, потому что он не смог защитить от Махавишну. Кришна с Арджуной, Кришна взял Арджуну на колесницу, отправился на аудиенцию к Махавишну. Так он жаждал Махавишну получить. Он в стихах там дальше, и в этой главе Махавишна об этом говорит, как он жаждал получить даршан Кришны и Арджуны. And himself Krishna, when Mathurasa Krishna listening to Vrindavan Krishna Madhurya, he also heart became, oh, when I... Miru. He saw his own... This is the Krishna telling when Vrajendranandana Krishna, he looked his own form in this mirror, you know, the mani stambha, mani pillar of mani. Then when he saw this beauty, reflection, he also himself told, oh, when I do embrace to... Еще один пример, который приводит Рупа Госвами, когда Кришна видит собственное отражение в колонии своего дома, то есть колонна настолько хорошо отполирована, как зеркало. Когда он видит собственное отражение, у него в сердце рождается такое чувство, как у Шримати Радхики, он хочет обнять самого себя. Таково качество особой сладости его облика. Yes, so Krishna, this is the Rupa Madhurya. And Rupa Goswami, he telling, Smerang Bhangitraya Parichitam Sati Vistirna Drishti. Link of DKR, never you go to Mathura. You go anyhow Mathura, never go to Vrindavan. You go to Vrindavan, never go to Kesigad. You go to Kesigad, never go to Govindadev. If one time you take a darshan of Govindadev, no? Then you will become Pagal. Еще один пример, который приводит Рупа Госвами. Это не то, что пример, это отдельный стих Рупа Госвами есть. Он говорит, не дай Бог вам, если вы хотите счастливо жить в этом мире и наслаждаться семейной жизнью, не дай Бог вам прийти в Мадхуру. А если уж пришли, не заходите во Вриндаван. Если пришли во Вриндаван, не заходите в Кешигат. Если оказались в Кешигат, ни в коем случае не заходите в храм Говиндаджи. Потому что там стоит лотосовки Говинда. Если вы увидите его лицо, все, вы забудете все в этом мире. Вы станете сумасшедшим, безумными от любви к нему. Забудете своих родителей, жену, мужа, детей. И останетесь с ним навсегда. Yeah, that meaning once you can go there and take darshan of Krishna, how Krishna is very beautiful. То есть, это доказательство того, насколько прекрасен Кришна. Если человек получил его даршан, хотя бы раз, он забудет все.
Yeah, this is the Krishna Rupa Madhurya. And Thar Madhurya, Lila Madhurya. Lila Madhurya, Ras Lila. И, наконец, последнее особенное качество Кришны – это према Мадурья, то есть лила Мадурья. Особая сладость его игр и вершины его игр является раса лила, танец расы. Yeah. So Krishna is the how, Krishna is the beautiful. So tell you, Krishna is the Bhagavan, Swayam, Krishna is the Purna Brahma, Krishna. Avagyam, Avagyam, Nanda, Gopa, Braja, Gosam, Janmitra, Paramanandam, Purna, Brahma, Sanatana. Brahma telling Bhagavatam, the Purna, Brahma, Sanatana. Shrimad Bhagavatam произносится вот этот стих, который означает следующее. Как удачливы, пастухи, возглавляемые Нандой Махараджем. Почему? Потому что во дворе его дома играет сама олицетворенная абсолютная истина. Пурна означает полная, Брама, полная абсолютная истина во всей полноте. Пурна, Брама, Санатна, Санатна, вечная. Вечная, абсолютная, полная истина. Yeah. Это о Кришне. То есть еще одно доказательство. Кришна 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 Кришна. Вопросы? Вот. У меня есть вопрос по Шримад Бхагаватам. She has questions on the base of Шримад Бхагаватам. Книга 3, глава 9. Брама произносит молитву Кришне. И в нем говорит: имя Твое столь чудесно, что всякий изрекший его в миг смерти искупает грехи прошлых жизней. Также он говорит в молитве: забавы ради ты принимаешь образы людей и небожителей, и в образах разных учишь чад своих. Также он произносит: кто не сыскал прибежище у стоп твоих, тот обречен тревожиться о своем имуществе, прибежище и родне. Кто печется о добром имени и накоплениях, тот стяжает лишь скорбь, унижение и тоску. Незавидна судьба всякого, кто отчуждает себя от служения тебе. Глупцы хоронят себя заживо в заботах о суетных вещах. Ради мига скоротечных удовольствий безумцы трудятся днями напролет, готовые ради плотской утехи творить зло и подлость. А вопрос в том, почему Брама так говорит, ведь мир еще не был создан и заселен тварями. Если в предыдущей главе, до того, как Брама увидел Кришну, он задавал вопрос: один ли я, и есть ли еще кто-то?